Здравствуйте! С вами опять Центр экстремального туризма Сиал и инструктор по выживанию Роман Примак. Сегодня мы расскажем о том, как разжечь костер в мокром лесу, без топора, без большого ножа. Многие спрашивают, как? Топор потерял, забыл, или у меня нету, и толстое бревно не расколоть. Все везде мокрое, аж чавкает и такое замерзшее. Мы нашли камень, свод, под ним вот сухие веточки ветром занесло. Вот мы сухие вот эти веточки пособираем в кучу. Самое главное — терпение. Как можно больше, как можно дольше, такие вот маленькие. Это все пойдет на растопку, чтобы костер взялся и горел. А уже когда разгорится сухой такой маленький костерчик, мы уже будем подкладывать мокрые дрова, палки, ветки, которые замерзшие. Они уже согреются, просушатся и будут хорошо гореть. Вот отличное дерево лежит. Снизу у дерева кора рыхлая и сухая. Самое главное, что сухая, на нее не падал снег и дождь. Пошли к дереву. Вот прямо вот сюда вот. Вот у нас сухое гнилое дерево. Вот смотрите, какая отличнейшая сухая кора. Она прямо снимается. Вот она у нас лежит. Это прекрасная растопка. Отличная. Все сухое. Снизу не промокло, снегом не намочилось, готовы разжигать костер. Под камнями всегда есть сухие листья на растопку и на коврик, чтобы мы лежали. Чтобы сделать... Это будет наш матрас. Ну и для костра отличная будет растопка. Чтобы листья не загорелись, мы их отделим большими морожеными бревнами. Такие прям замерзшие. Они не дадут костру уйти к нам в листья. Ну и заодно подсохнут. Мы их потом в костер. Листья, сухие листья под камнем. Отличная растопка. Ну, как обычно, сухая растопка, немного времени. Спички обязательно сухие, в упаковочке такой. Это закон. Неважно, спички, зажигалка, но все упаковано. Иначе без спичек, ну честно скажем, тяжело. Так, что у нас тут в кармане? Ну какой-то там квиточек, мы покупали какие-то конфеты, чек из магазина. Он маленький, но за счет сухих листьев все разгорится. Что у нас здесь еще есть? О, конфета ромашка. Ну, ромашка любит ромашку. Чтобы не мусорить, тоже сгодится. Мы уже знаем, что кострище нужно складывать шалашиком. Тоненькие сухие веточки. В принципе, как обычно, с одной спички костер разгорелся. Ну, нужно, правда, аккуратно с костром. Говорят, с одной спички, если разжег костер, девчонки любят. Ну, наверное, меня девчонки любят. Я аккуратно с костром, так же, как и с девчонками аккуратно. Ну и готова наша лежанка. Здесь можно жить. Мягенько, сухенько, тепленько. Сегодня мы узнали,
как разжечь костер в лесу мокром, снежном, без топора, без большого ножа, и разожгли костер. Итак, подписывайтесь на наш канал, и вы узнаете много нового. С вами был Центр экстремального туризма Сиал и инструктор по выживанию Примак Роман. До новых встреч, пока!